Всем привет! Меня зовут Наталья, и сегодня вместе с вами мы будем делать камин из картонных коробок. Если честно, то я его еще в том году хотела сделать, но то ли времени не хватало, то ли просто не решалась на это. Да и в этом году уже тоже оттягивало время, и уже пора комнату наряжать, а камина так и нет. Итак, оставайтесь со мной и посмотрим, что у меня из этого получится. И первое, что нам понадобится, это, конечно же, картонные коробки. Где их взять? Если вы живете в большом городе, где есть Икея или Леруа Мерлен, то я видела, там продают картонные коробки. Можно купить одинакового размера, и тогда будет намного проще собрать камин. Не нужно сильно вымерять и что-то обрезать. Для своего камина я взяла для основы большую коробку от телевизора. Померила размеры и как раз входит в проем между окнами. Из нее будет сделать еще проще. Размеры уже скажу в готовом виде, так будет легче ориентироваться. Для низа я взяла 3 одинаковых коробки, ну или почти одинаковых. Почему, увидите в конце. Заклеила их обыкновенным скотчем, хорошо прижимайте. И затем с помощью клея Титан уже склеила их между собой. Также сильно прижимайте. Нужно долго постоять или положить под пресс, чтобы клей хорошо схватился. Низ готов. Проклею еще бумажным клеем. Вы можете обклеить его какой-либо бумагой, ватманом или цельным картоном, чтобы ни полос не было видно и для устойчивости. Если вы хотите сделать его, чтобы он подольше постоял, я же делаю только на время праздника. Еще отмечу, что обыкновенный скотч нужно закрыть, иначе затем краска на нем будет скатываться. Также делаю и на самой большой коробке. Теперь буду делать углубления на коробке. Все размеры можно сделать под себя. Свои я напишу под видео в описании, либо отмечу потом на фото и выложу на страничку соцсетей. Come on in, come on up, come on over for the merriest time of year. Come on up, come on in, get together for a good time, smile my dear. Come on in, come on up, come on over, we'll be dancing round the tree. So let us have a swinging Christmas, just like 1, 2, 3. Из вырезанного картона делаю боковины. Дальше я отрезала верхушку от другой коробки. Это будет арка углубления. Сматываю ее, чтобы она лучше принимала форму. Все проклеиваю клеем Титан. И потом еще все стыки закрываю с помощью бумажного скотча. So take your neighbor by the hand and join the dance parade before the clock strikes and it's all too late. Теперь склеиваем эти детали между собой клеем Титан и снова обязательно под пресс. Также мне понадобятся втулки от туалетной бумаги. Из нее я сделаю кирпичики для камина. Они у меня будут только по бокам. Можно, конечно, сделать и для всего камина, и можно вырезать из картонных коробок эти кирпичики, но я здесь сильно заморачиваться не стала.
just like 1, 2, 3. Камин я окрашивала акриловой краской для потолков фирмы Farbitex. Она белая и быстро сохнущая. Это очень важно для меня было. Перед тем, как делать свой камин, я пересмотрела очень много видео. И все советуют разные. Акриловую также краску, фасадную. Кто-то просто использует обои с рисунком, имитирующие кирпичи. Камин я сначала окрасила в один слой. Потом, когда краска высохла, еще на раз покрасила. Вот так он уже выглядит у меня после 2 окрашиваний. Вот те полоски, про которые я говорила. И еще скотч, посмотрите, он тоже виден. Его нужно обязательно убирать. Осталось сделать столешницу. Я ее сделала из пеноплекса шириной 5 сантиметров. Тут тоже про размер не скажу. Я взяла длину, которая была уже. Хотела немного подлиннее, а ширину уже смотрела на глаз. Опять посадила на клей титан под пресс. Дождитесь обязательно, чтобы клей высох. И опять окрашиваю той же краской, что и камин, и также на 2 раза. Забыла сказать, что края я обработала наждачкой. Конечно, есть недочеты в работе, но они сильно не видны. Результатом все равно я осталась довольна. Это мой первый камин. И еще, как говорится, глаза боятся, а руки делают. Так что не бойтесь повторить, еще успеваете. Спасибо, что досмотрели до конца. Подписывайся на канал, ставь лайки, жми на колокольчик, и скоро видео, как мы украшаем елку. Так что до встречи!